от освобождения розни. Сегодня мы верим, что Бог поможет нам получить глубокое освобождение, где искоренят нас из тех мест, где мы не должны быть. Аллилуйя. Итак, Бытие 12 главу с 1 стиха. «И сказал Господь Аврааму, пойди из земли твоей, скажи земля. Пойди от родства твоего, скажи родства. Пойди из дома отца твоего, скажи дом отца. В землю, которую я укажу тебе, говорит Господь». Смотрите, он говорит, и тогда я там произведу от тебя великий народ, благословлю тебя, возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. И много еще дальше Господь говорит благодать, которую Он дает и даст ему. Но Он сказал, чтобы он вышел из 3 мест. Из дома отца, мы об этом говорили. И мы поняли, что такое выйти из дома отца. Выйти из дома отца не всегда только физически, но больше всего духовно. Хотя в случае с Авраамом было физически, но и также духовно. Аминь. Аллилуйя. И он говорит, выйди и от родства твоего, род. И мы недавно говорили о том, какого мы рода, да? И мы можем, и мы должны выходить от рода. Род связан с душой, связан с кровью, с родственниками. И Бог говорит, что мы выходили оттуда. И мы с вами говорили об этом и молились в это направление, верим, что Бог будет продолжать эту работу в нас. Во имя Иисуса. Скажи аминь. И он говорит, пойди, выйди из земли твоей. Аллилуйя. Итак, мы видим трехкратное измерение освобождения. Трехкратное измерение освобождения. Братья и сестры, эти трехкратные измерения освобождения на самом деле с чего мы должны были начать? Потому что другие освобождения, они прилагаются, когда мы выросли, когда мы сами что-то делали, с родителями или без родителей, да, когда мы могли где-то согрешать, или кому-то обращаться, кому не нужно, и мы могли связываться с какими-то демоническими вещами. Это уже прилагается. Чаще всего мы получаем освобождение там. Но на самом деле, смотрите, как Бог начинает работать с человеком. Он говорит, у меня есть великолепный план о тебе, но ты живешь в доме твоего отца, ты связан с этой культурой, с этой кровью, с этой землей, где процветали тогда идолопоклонство. Так что Авраам тогда в детстве не знал Бога. А если знал, наверняка слышал, потому что практика была там, они были все пропитаны именно идолопоклонством. И тогда мы читаем, Бог говорит, я хочу благословить тебя, я хочу понять твое имя. Через тебя произойдет много людей на земле, но есть условия. Ты должен уйти отсюда. И он дает ему трехкратное измерение освобождения. Дом отца, родство и земля. Бог начал с этого. Поэтому, когда он двигался физически, Бог начал совершать работу в его жизни, чтобы он ушел и в духе был отделен от дома отца, был отделен от родства и был отделен от земли. Аллилуйя. Итак, некоторые из нас, может не все, некоторые из нас, нам нужно, что мы получили это измерение освобождения, которое, образно говоря, называется «выйти из земли твоей». Слава Богу. Слава Богу. Итак, вопрос, конечно, будет звучать. Как же мне получить освобождение, связанное с выходом из земли? Итак, в случае с Авраамом,
Бог сначала начал с тем, чтобы он физически вышел из земли Отца. Из земли, где он родился. Где жили его предки и где он жил, сам был воспитан. Пропитан были этой культурой, пропитан были этими бесовскими вещами. Первое, для него ему надо было выйти физически именно с того города, где он родился. Вопрос звучит, а что, мне тоже выйти с моего города, с моей страны? Нет. Но, братья и сестры, если мы не просто хотим быть детьми Божьими, но мы, будучи детьми Божьими, желаем и служить Богу. Алло? Мы не просто желаем быть и оставаться детьми Божьими, но мы, кроме этого, и желаем, что? Служить Богу. Да, дети Божьи все служат Богу. Но я специально отделяю это, чтобы показать, что есть другое измерение служения. Итак, когда мы ревнуем о другом измерении служения, Бог может наметить, чтобы мы физически оставили определенный континент, оставили определенный город, оставили определенный район, где мы жили. Алло? И Бог может сказать нам, иди, начни дело или участвуй в деле мое, которое происходит сегодня в другой земле. Это может быть другой регион, это может быть другой город, это может быть другая страна, это может быть другой континент. Вы заметите, что с каких-то пор, примерно 15 лет в нашей церквях, которые уже известны в Ростове, которые создавали здесь, вы, скорее всего, мы с вами редко вспомним или увидим, чтобы кто-то сказал, что Бог проговорил мне поехать, например, в Воронеж, открыть там церкви. Это редко. В 90-х годах, сразу после этого, наверное, в 90-х годах, уже в 2000-х, было такое движение, что многие могли куда-то уехать. Они говорили, что Бог нас послал. Или в пастыре могли поощрять людей, чтобы они куда-то уехали, открывали церкви. Но прошло время, примерно с 15 лет тому назад до сегодняшнего дня, этих движений, особенно в Ростове, их нету. Давайте я вам скажу, это одна из причин, что некоторые, которые призваны Богу служить, серьезное служение, они никогда не будут служить. Послушайте меня. Бог способен на все, но Бог стратег. Он мог благословить его в том же месте, но он сказал, нет, я вижу по-другому. Ты должен выйти с этой земли, и вот только тогда я возвеличу имя твое. Мы же говорили, что Бог все возможно в любом месте. Правда? Правда, с одной стороны. А с другой стороны, это неправда. Потому что Бог выбирает места. Хорошо. Смотрите, Иисус говорит и притчи. Вышел сеятель. О ком он говорит? О себе. Иисус всегда говорит о себе. Да. Который сеял семя. Что за семя такое? И это семя он обозначил 4 почвы. И только в одной почве это семя, слово из уст Иисуса, даст плоды Божьи. Я-то думал, если слово твое попадет куда угодно, все равно это слово Божье, там есть дух и сила, плоды будет, говорит Господь, нет. Тернии может помешать даже силе моего слова. Камни могут помешать силе моего слова. Вот эти птицы могут помешать развитию моего слова. Бог всемогущий, но Он стратег в своем могуществе. Он не проявляет всемогущество свое везде, в любом месте, в любое время. Нет. Он всемогущий, но чтобы проявить всемогущество свое в каком-то человеке, в какой-то жизни, он смотрит, нет, здесь терни могут помешать мне. Скажи, Господь, как терни могут помешать? Ты же Бог, разломай терни. Бог говорит, я так не поступаю. Бог стратег, скажи, Бог стратег. Он мог благословить Авраама там. Но он говорит, нет, я так не сделаю. Авраам, ты должен уйти с этой земли. Поэтому некоторые из нас могут состояться в служении, только если Бог передвинет нас. Чаще всего Бог будет говорить тебе.
И чаще всего Бог может говорить тебе через церковь. Когда церковь имеет намерение распространять пределы царства, и есть призыв, есть движение, ты можешь почувствовать зов сердца и войти туда. Однажды обнаружи, через 4 года, что это было именно твой путь к реальному служению. Когда мы смотрим в Библии, мы видим именно много людей такого рода. Например, Даниил. Даниил, когда мы читаем, до того, как Навуходоносор напал на Израиль и увел оттуда людей, там было 2 ранга. Первый ранг. Никто о Данииле не знал. Седрак, Месах и Авденего. Мы читали о них. Там мы читали, кто действовал тогда. Это Еремия. И другие пророки рядом с ним. И еще фальшивый пророк, который боролись с ним. Еремия пророчествовал. Когда Еремия пророчествовал, он не говорит, что будет такой Даниил. Еремия Даниил не знал, и в пророчестве не видел его. Но он пророчествовал, что если будет так продолжать, большая птица, пушистый орел, я пошлю, чтобы он пришел и забрал вас. Это написано. Но в эти пророчества мы о Данииле не читаем. Когда пророк пророчествует, он говорит вещи, в которые Бог имеет в виду и тебя. Но он о тебе конкретно не скажет. Никто из них, ни Иезекииль, ни Еремия, не говорили точно о том, что появится такой сильный пророк. Очень сильный праведник. Это Даниил. Они о нем не пророчествовали. Они пророчествовали о движении, которое будет. Это движение состоялось. Навуходоносор увез много кого. И в основном плохие ребята. Но туда попали и молодежь хорошая, богобоязненные. И мы читаем, спустя время, когда уже они находились в другой земле, якобы в рабстве, там и появился какой человек? Даниил. Если Даниила не увезли туда, он бы не стал пророком. Если Авраам не согласился выйти с этой земли, Бог нашел бы другого Авраама. Одна из причин, почему мы физически можем передвигаться, это то, что наше сердце и душа очень привязаны к внешним благам. Дома, друзья, внешней церкви, где мы привыкли жить. И сегодня нам очень трудно куда-то уехать или ездить, чтобы делать дела Божьи. Как ты можешь знать? Бог может проговорить тебе. Скажи, может. Аллилуйя. Я не говорю, что Он обязан проговорить тебе. Нет, может. Не всем Бог говорит и куда-то хочет переселять. Нет, не все. Кто-то должен оставаться дома. А кто-то может куда-то поехать. Иногда Бог передвигает людей физически с одной территории на другой, даже не говоря им. Это третья возможность. Первая возможность, Он может говорить тебе напрямую. Конечно, Бог по-разному говорит, даже напрямую. Авраам говорил громко, четко и точно. Тут спорить бесполезно, потому что Бог. Но не всем Бог говорит так. Иногда Он говорит через мысли, которые становятся навязчивой. Иногда через сны. И порой думаешь, а может быть мне просто показалось, мы найдем причину, чтобы только не принимать это всерьез. Потому что нам спокойствие лучше. Это первое, что Он говорит. Бог иногда говорит через церкви. Я уже сказал об этом. Когда церковь начинает как-то думать, давайте расширим пределы царства, давайте, наверное, туда, там есть люди, наверное, там зовет нас. Тут. Вот, человек может войти в это. И позже обнаружить, что это была его часть. А есть другой, когда Бог может переместить человека с одной территории на другой, не говоря ему напрямую. Это может произойти просто через то, что мы называем обстоятельства или течение жизни. Это то, что произошло со мной. Бог мне не говорит, что я буду служить, я даже об этом не мечтал. Я верю, что Даниил не мечтал быть, не молился об этом. Бог намечает людей. Он имеет в виду кого-то для какого-то дела.
и обстоятельства, и доход жизни складывается таким образом, что ты где-то попадаешь. И ты попадаешь там, может быть, для работы, да? Или ты попадаешь там, потому что поехал туда отдохнуть. Или ты поехал в гости к друзьям или к родственникам. Или ты поехал учиться, как и я. И по каким-то изменениям обстоятельств, да, ты что-то замечаешь, и Бог начинает двигаться через тебя. И для тебя это сюрприз, потому что ты это не думал, не стремился к этому. Но если я был научен, тогда я сразу узнал, что это Божье призвание. Но я-то не знал об этом. Почему не знал? Потому что не были учителей. Братья и сестры, катастрофа для церкви на земле – это нехватка реальных учителей. Много чепуху везде, но мало реальных служителей, учителей от Бога. Ну, может быть, они не от Бога, но они стараются. Поэтому я все равно все это время думал куда-то уехать. Если я понял тогда, один человек это понял в то время, 2 человека это поняли в то время, некоторые люди поняли в то время, это было время другое. Такой человек, как Генри Мадава, это наше поколение. Но он сразу это понял, переехал на Украину и целенаправленно открыл церковь. Теперь эта церковь стоит несколько тысяч. Если я это понял тогда, я бы отделился, начал это дело. Скорее всего, в Ростове была церковь несколько десятки тысяч. Потому что волна была такая, и успех был быстро. Но я это не понял. Потому что никто не подсказал. Поэтому взяло много времени быть в одной церкви, расти там. И даже когда были какие-то напор, движения духа, и я мог видеть вещи, я прикрывал это, говоря, нет, это не мое, я буду только здесь, и все. И теперь мы имеем, что мы имеем. О, если можно было вернуть время на обратно. Но это невозможно. Поэтому я говорю вам, даже если куда-то дети уехали учиться, молитесь за них. Откуда вы знаете? Мои родители могли бы вас требовать от Бога, чтобы Он вернул меня. Как вы думаете, Богу слышали бы их? Скажите, вы мешаете мне. Ваша молитва, якобы вы любите ребенка, чтобы он был рядом с вами, это помеха Царства Божьего. Понимаете, Бог заинтересован прежде всего в свое царство, в спасении людей. Потом Он заинтересован в наши семейные отношения. Дети с родителями, мужья с женами. Да? В Израиле, когда люди женились, в то время, молодые поженились, а там были в основном войны. Бог завоевал города для своих детей, первого народа через войну. Он говорит так, когда судьи, вы ведете молодежь на войне, если они недавно поженились, да, не оставляйте их. Но потом был год. Забери, хватит нас рождаться тут. Царство Божие должно двигаться. Но вы заметите, у нас по-другому. Мы больше связаны с физическими родственными вещами, нежели с делами Божьими. Когда я это начал видеть от мужей Божьих, мне стало не по себе. Потому что меня-то учили больше всего быть прикован к тому месту, где ты родился, родства твоего, мужа твоему, жену твоей, детей твоих. Ты что? Как ты можешь? Но Иисус сказал, мой наставник говорит, если Иисус сегодня пришел в наших странах, начал проявлять себя и учить, наверное, из 8 миллиардов людей на земле, наверное, нашлось только 1 миллион, которые поняли бы, что это Иисус. Мы все выгоняли бы его. Иисус приходит и говорит, вы думаете, что я мир принес? Меч, отныне ваши дома будут разделены. Что за благая весть такая? Он же принес благую весть, но он говорит, будет в драке, что ваши родители возненавидят детей, а дети возненавидят родителей. Потому что я это принес. Это Иисус говорит. Как ты это объяснишь? Как? Мы-то ждали мир. Как ты это объяснишь? Нет, ты тут ни при чем. Мы
отдалили от эту тьму, которая нападает на тебя. Хорошо. Итак, это значит, что Бог может проговорить нам. Да поможет нам Бог. Господь, мы молимся. Помоги нам, если Ты проговорил нам. Господи, нам нужна Твоя сила. Мы привыкли к другой ритме жизни. Мы прилепились к вещам, к семьям, к родственникам, которые мы имеем. Господи, а Ты иногда говорил, кто оставит дома, кто оставит того, ради меня. Господь, это слово для нас непонятно, оно даже приносит нам страх. Господь, помоги нам. Пожалуйста, во имя Иисуса, скажи аминь. Но давайте не будем фантазировать. Не надо выдумывать, что мне Бог говорил. Что Бог послал меня в Китай. Когда, как Бог тебя не посылал. Не рискуй. Не надо идти на поводу эмоций или просто свои собственные желания. Это должно быть что-то конкретно, еще проверенное. Да? Еще проверенное. Еще попросить даже у Бога иногда знамения. Это нормально. Но есть измерение, по которому Бог говорит. Когда Он говорил Аврааму, это было другое измерение. Тут Авраам точно знал, что это Бог. А есть другое измерение. Когда Он говорит нам как бы не очень четко. И голос мы не очень четко знаем. Желания ли мои, или Бог говорит. Вот тогда тут требуется много молиться и даже просить знамения. Это нормально. В Библии есть люди, которые, когда они сомневались, просили знамения. Такого человека вы знаете. Гедеон. И Бог не сказал, а ты неверующий. Нет. Нет, Бог сказал, хорошо, я сделаю. Бог добрый, Он желает помочь нам. Но Он должен видеть искреннее сердце. Если мы делаем это с лукавством, Бог не реагирует на это. Скажи аминь. Итак, это первый момент, когда мы можем оставлять чего? Землю для того, чтобы служить Богу. Конечно, это слово наверняка больше всего подходит молодежи, которая и отсутствует. Так что передайте им. Потому что кто-то скажет, ну, у меня такой возраст, куда мне уже идти? Да, это тоже оправдано. Скорее всего, это больше подходит молодежи. Или люди, которые в среднем возрасте. Иногда молодежи можно быстрее передвигать, потому что они еще не укоренились. А средний возраст это те, которые уже построили дома, построили сад. Как оставить сад, где хорошее яблоко? Вот. Имеем детей, вводим в школу. А если я уеду, кто будет водить? Видите, все усложняется. И Бог чаще ему сказать, оставь все и уходи. Или забери детей, уезжать в другой город. А как мне начать? Нас сосасы, да? В прошлый раз был брат, который говорит, вот Бог проговорил нам, откуда они? Издалека. Севера. Вот проговорил нам, приехал в Ростов, чтобы помочь вам. Бог решил и приехал с женой, но мы не будем говорить все детали. Там семья большая. Вот. Но будем тащить их сюда постепенно, чтобы здесь создать церковь. Вот. Ты скажи, а тут что, мало церкви, что ли? Мало церкви. А те, которые есть, мы мало чего делаем. Поэтому Богу приходится, Господи, с чьей стороны? Богу приходится брать людей с севера, чтобы перевести в Ростов. Когда как? В нашей церкви есть люди, которые могут сказать, я начинаю церкви там. Например, на орбитальной. Почему нет? У моего наставника в одном городе есть 6 церквей. За 3 года. Итак, Бог может передвигать нас физически. И таким образом мы уходим от земли. Аминь. Аллилуйя. Но есть еще другой. Будьте очень внимательны, я к чему-то вас веду. Когда мы можем выйти физически от земли, из земли, да, переехать в другую землю. Или в другой регион, или в другой город, чтобы служить Богу.
людям легче поехать, если их отправят в командировку. Или по контракту поехать работать. Знаете, все физически делается. Но также должны были сделаться для Царства Божьего. Давайте отправить тебя в командировку. Ты скажешь, какую командировку? Нет, Григорий, я не пойду. Если это государство или фирма, где ты работаешь, ты согласишься. А если церковь посылает тебя, ты откажешься. Но бывает, что человек физически вышел. Физически. Но душой он не оставил землю. Поэтому иногда, когда человек физически вышел, но душой не оставил землю, дела Божьи не будут успешны. Мы такой пример мы видим в Библии. Когда Бог решил избавить четыре душ из городов или города, которые он решил истребить. Как эти города назывались? Содом и Гоморра. 4 души он вытащил оттуда. Жена Лота по дороге, она что сделала? Оглянулась обратно, и что произошло с ней? Окаменела там. Это прообраз того, что иногда мы можем услышать Бога, согласиться с призывом и сделать шаг. Но душа, да? Душа в семье, душа это жена, в семье дух это муж, да? Но я образно говорю. Душа семьи, да, что сделала? И все. Это прообраз того, что иногда физически мы соглашаемся делать шаг. Физически мы уже находимся в Китае, проповедуем Евангелие. А в душе мы не ушли из территории, откуда мы вышли. Я могу это доказать еще, когда мы посмотрим на Израиль. Когда через Моисея Бог вывел их из... Откуда? Из Египта. Я с этим должен был закончить. Хорошо. Господь поменял мой ход мысли. И поднял числа 14. Числа 14 глава. С 1 стиха. И подняло все общество в вопль. И плакал народ всю ночь. Это что это? Всю ночь. И роптали на Моисея, на Аарона, все сыны Израилевы. И все общество сказали им: о, если бы мы умерли в земле египетской, о, если бы мы умерли в пустыне сей, для чего же Господь ведет нас в землю сию, чтобы мы пали от меча и так далее. И жены наши, и дети наши, будем добычей и то, и другой. И слушайте, не лучше ли нам, не лучше ли нам возвратиться в Египет? Самый знаменитый здесь. И сказали друг другу: давайте поставим себе начальника и возвратимся в Египет. До этого есть другое местописание, где написано: мы помним, как мы ели репчатый лук, мы ели мясо и хлеб, а тут одна манна, одна еда ангельская, а противила нам эта еда. Потому что в Библии написано, в Новом Завете апостол Павел объясняет, что единственно Моисей вышел из Египта верой. То есть он вышел оттуда и телом, и душой. А они вышли телом, но душой были связаны с этой землей. Поэтому иногда, даже если физически мы вышли из территории, мы должны получить освобождение, чтобы избавиться, чтобы вытащить свою душу от той территории, откуда мы вышли. Чтобы мы не только телом вышли, но чтобы и душа наша вышла. Потому что душа – это воспоминание. Душа – это привязанности. Душа – это били нас, но мясо дали. Били нас, но репчатый лук кушали. Это удивительно. Почему?
Потому что когда он вывел их, народ Божий был выведен оттуда по двум причинам. Первая причина. Бог говорит, скажи, Моисей, скажи Аарону, фараону, отпусти народ мой, чтобы они меня совершили что? Служение на горе. Самая первая причина, чтобы они вдали от этой идолопоклонства, это испорченная земля крокодила, чтобы они поклонились Богу в духе. Это было самое первое. Второй, чтобы они населяли те пределы земли, которые он обещал в лице Авраама, дабы они могли что? Распространять славу Бога на земле. Для этого есть третье уже как бы следствие, но для этого первый Бог сказал, это написано в Библии, чтобы они совершили мне служение на горе. Для служения. И тогда Бог вводит нас куда-то, откуда-то для служения. Но когда они вышли, они столкнулись не с горой, и с тем, что провести служение, они попали куда? В пустыне, где начались пост без мяса. Поэтому, когда Бог ведет нас физически откуда-то, куда-то, даже для служения, сначала мы можем, столкнуться с трудностями. Вот на этой трудности и мы спотыкаемся, думаем, если Бог нас, они так и сказали, если это Бог был, Моисей, ты, наверное, фантазируешь вместе с твоим братом. У вас семейная мафия. Они были семьями, конечно. Они же были Моисей, Аарон, Марьям. Это было одна семья. У вас тоже вы решили погубить весь народ израильский. Конечно, это семейное служение. Так что бывает, что Бог говорит, да, иди, все, церковь посылает тебя. Ты приходишь на место, начинаются трудности. Чаще всего, ту же плоть восстает в тебе, как плоть восстал в них. Если были бы Бог. А где чудеса Он нам обещал? А где я открою церковь, все будет хорошо. А тут уже 3 года я бьюсь. Если это был голос Бога, тут было бы 1000 людей, а перешли 3. Как это возможно? И денег нету, и пожертвования 2 рубля. А где благословение? Ничего нового тут нету. Он сказал, идите, совершите мне служение. Но они столкнулись с пустыней. В пустыне нет репчатого лука, нету мяса и даже воды нету. Самое необходимое, элементарные вещи нету. Они посмотрели на Моисея, ты еще пророк называется. Понимаете? Вы еще не слышали пророка. Пророкам заговорят нам вещи такой от Бога, реально от Бога. И когда мы начнем входить в этом, пустота. Ни помазания не чувствуешь, ни Дух Святой над тебя не носится над тобою. Ты еще будешь думать, подожди, ты от кого нам пророчествовал? Мы думали, что если была воля Божия, мы оставили землю, пришли в другую землю, там должен быть сразу взрыв. Иногда так, а иногда не так. Да поможет нам Бог. Но надо не только телом входить, надо выходить еще сегодня. Мы позовем вашу душу. Пусть эта фраза вас не пугает. Мы позовем вашу душу, чтобы душа ваша пришла в ваше тело. Если вы слышите меня эти годы, вы уловите, что такое душа. Я часто обращаю на это внимание, чтобы вы поняли. Душа – это не маленький комочек, который живет в тебе. Нет, душа – это очень сложная вещь. Поэтому душа может быть в человеке, в то же время эту душу можно связать где-то. Это по-человечески, я не понимаю, как это возможно. В Библии мы видим некоторые вещи, связанные с душой. И пусть Бог поможет нам. Некоторые люди приехали в этот город. Некоторые люди, будучи в этом городе, решили служить Богу или участвовать в церкви. Но некоторые из нас душой своей думают, вернуться ли мне в Челябинск или нет. А может быть, я вернусь туда. Там мне было лучше. Это душа. Именно крест, о котором Иисус говорит, это
работа над душой. Хорошо. Мы вернемся к Египту позже. Давайте откроем еще Библию и прочтем одно местописание. Теперь мы погрузимся именно в другое измерение, как же выйти из земли. Числа 23, с 9 стиха. Вы знаете, это разговор между Валаам и Валак. Да? Ну, я не буду говорить об этом, вы это знаете. И в конце концов, это корыстолюбивый человек, пророк и Волхв решил проклясть. С вершины скал вижу я. Это кто говорит? Пророк Валаам, да? Вижу я его. Кого? Народ Божий. Израиль. Израиль уже оккупировал некоторые земли, не все, и жил тут и живут Амаре, тут живут другие, тут живут... И Израиль тоже жил, да? Ну, как там Ростов, Краснодар, Воронеж, то есть живет. Теперь слушайте внимательно. Со скалы, из вершины скал, я вижу этот народ. И с холмов смотрю на него, на этот народ. Вот, народ живет отдельно. И между народами не числится. Скажи аминь. Народ живет отдельно, но между народами не числится. Есть второй момент. Когда Бог выводит нас и говорит, выйди из земли твоей. Когда как? Физически нам не надо никуда уезжать. Вы меня слышите? Это значит, мы можем находиться на той же территории. Вроде мы там, но нас там нету. Бог милостив. Если Он знает, что если этого я позову, ну, в Челябинск, он вообще слишком прикован к этому месту, он не поедет. Бог говорит, хорошо, служи мне тогда здесь. Но, Иисус любви, ты должен не физически выйти из земли, да? А душой и духом выйти от этой земли. То есть мы можем находиться в городе, но не находиться там. Смотрите, тут много откровений. Смотрите, с вершины скал я вижу. Скажи, вижу. Пророк говорит, с вершины скал я вижу этот народ. Потом говорит, с вершины холмов я смотрю на народ. На этот же народ. Он использует две вещи. С вершины холмов, что он делает? Смотрит. А с вершины скал, что он делает? Видит. Смотреть и видеть. Есть разница? Иногда можем смотреть, но не видеть. А если мы видим, значит мы обязательно смотрели. То есть видеть намного круче, чем смотреть. Братья и сестры, мы на церковь только смотрим. Мы на мир только смотрим. То, что я пророчествую здесь, это некоторые не смотрит, а видит. Пророчество течет не из-за того, что мы смотрим, а из-за того, что мы видим. Дальше. Освобождение имеет место не потому, что я на тебя смотрю, потому что я вижу. Алло? Служить Богу. Если ты будешь смотреть, ты не будешь служить Богу. Ты должен видеть. Служить людям от Бога в духе. Если ты будешь просто их видеть, ты сможешь им помочь. И Дух Святой будет двигаться. Пока ты не научишься, что видит. Он говорит, это пророк, он говорит, он пророк отчасти, он говорит, откуда из холмов я что делаю? Смотрю на этот народ. Но из вершин скал что делаю? Вижу. Подождите, холмы и вершины скал это разные места. Алло? А что тверже и что выше? Аллилуйя. И орли где летают, где живут на скалах.
То есть он говорит об измерении. Ну хорошо, это другое слово, это для пророка, я об этом не буду говорить сегодня. Он говорит об измерении. Что есть измерение, когда я просто смотрю. Но есть другое измерение, когда я духовной личности, он называет это скалу, именно с вершины. И не просто на скале, с вершины скалы я вижу. И теперь он видит. Когда он смотрит, он видит, что этот народ, такой же, как все народы, ходят на базар, да, иногда там ссорятся, и они сеют семя, как все, как Амаре, как Халди, все одинаково, такой же образ жизни. Но когда он находится на скале, он видит другое измерение. И он говорит, теперь я вижу. И что он видит? Что этот народ не числится посреди, его там нету. Я молюсь, чтобы демоны, когда будут приходить к тебе домой, они нашли дом пустой. Хотя ты спишь там. Скажи аминь. Скажи аллилуйя. Конечно. Мы должны достичь другое измерение. Есть два измерения. Измерение видит, измерение смотрит. Нас находят, потому что нас могут еще найти в измерении смотреть. Пусть нас не найдут, когда они начнут видеть. И когда мы смотрим, он смотрит, измерение видит, не измерение смотрит, он говорит, в измерении видит, этот народ не числится. Подожди. Прошли люди в городе, не знаю, когда это будет скоро, и сделали перепись. И переписали, что в этой квартире живет Сергей с женой, и написали, сколько там, совершеннолетия живут. Пошли, то есть в список есть. И когда в духе, духовная личность, хорошие или плохие, двигаются и приходят по списку, они говорят, список мы смотрим, есть. А в реальности в этом доме никого нету. Там два детей маленькие спят. А куда делись взрослые? Не видят. Это называется жить там, но не быть там. Это возможно. Отныне мы будем молиться, что мы жили в этом городе физически, но духом здесь мы не были. Я скажу 3 вещи, которые необходимы, чтобы это происходило. Это не может быть просто потому, что ты помолился, нет. Он говорит, вы заметили, что в то время Израиль не были 100% святой. Там были свои грехи. Но этот пророк говорит, я вижу, я смотрю, я вижу их. Но когда я вижу другое измерение, этот народ не числится. Так что если там есть по перепись, есть Амаре, Садукей, то и другое, там есть, например, я образно говорю, 6 народа, но измерение видит, там сколько народа они видят? 5. 5. В измерении видит их 6. А в измерении смотрит их 6. А измерение видит со скалы, там 5. Что-то делается так, что смотрит, видно их, а видит, их там нету. Братья и сестры, я даю вам твердое мясо. Мужи больше, которые вы хвалитесь, они воспитаны те учения, которые я вам даю. Смотрите. Поэтому этот народ не числится между народами. Это значит, есть такой вариант. Когда Бог понимает, что мы как сели, нас двигать куда-то невозможно. Мы переросли всем духом, душой и телом к этой местности, к этим родственникам. Хорошо, Бог говорит, все равно ты должен мне служить. Тогда оставаться служить здесь. Но сделай 3-4 вещи, чтобы, живя здесь, как будто бы ты уже вышел. То есть ты находишься там, но как будто бы ты не там. Но ты там для Царства Божьего. Братья и сестры, я молюсь за себя, молитесь за меня. Я хочу жить здесь, как будто не здесь. Есть 3-4 вещи, которые я открою, которые Библия говорит об этом. Это то, что придерживается Израиль. Не все, но их вожди и их пророки. Поэтому этот народ не числился между народами. В измерении смотрит, они были там, а измерение видит, их там не было. Как это возможно? Потому что они там, но они должны были
выйти. То есть они физически жили там, не вышли физически, но духом они вышли. Мы не можем иметь движение духа в наше служение в место, где ты живешь физически, если ты духовно не вышел оттуда. Я повторю. Мы не можем рассчитывать, что Дух Святой будет двигаться через наш сосуд. Если, живя физически в этом месте, в этой территории, мы духовно не вышли оттуда. Или лучше скажу, душевно. Наша душа не вышла оттуда. Хорошо. Я об этом специально говорю. Я мог бы говорить об этом только с некоторыми учениками. Я говорю об этом специально, потому что кто знает. Иногда человек не записал себя в ученика, но Бог может иметь переживание с ним. И мы не можем исключать людей, кто знает. Поэтому я даю шанс, чтобы мы все знали эти тайны. Смотрите, давайте прочтем еще одно местописание. Мы вернемся к тому, о чем я читал сейчас. Евангелие от Иоанна, 17 главу, 14 стих. Иоанн 17, 14. Иисус говорит: «Я передал ученикам Слово Твое, Отец, и мир возненавидели их, потому что они, мои ученики, говорит Иисус, не от мира». Вы со мной? Как я не от мира. Не молю Тебя, Господи, чтобы Ты взял их из мира, но чтобы сохранил их от зла. Они не от мира сего, так и я не от мира. Слушайте, он говорит: я не молю Тебя, чтобы Ты взял их из мира. То есть Иисус говорит: я прошу, чтобы физически ты оставил их именно в этом городе, в этом мире. Но в то же время, Господь, мы с Тобой знаем, что после того, как я передал им Твое Слово, они вышли из мира. Поэтому Он говорит: они не от мира. Скажи аминь. Скажи аминь. Скажи аминь. Аллилуйя. Итак, 3 вещи, которые может... Подождите, братья и сестры, духовные вещи – это не плотские вещи, это не физические, не человеческие. Если мы очень прилеплены к физическим вещам, Бог не может доверить нам духовно. А если Он доверит минимум. Если мы очень прилеплены к духовным вещам, тогда Бог доверяет нам больше. Христианство сегодня мы хотим быть прилеплены всей душой к прелести этого мира. Сохрани меня, Господь. К нашим имуществам, к нашим домам, к нашим родственникам. И в то же время желаем, чтобы Бог доверял нам многое в духе. Не бывает такого. Вы помните, однажды я говорил о моем наставнике, который говорил: он очень любит свою жену. У них есть дети, давно в браке. Отец приехал у них пожить. Отец был тогда неверующий, отец жены. В воскресенье они просыпаются, готовятся, там в радость идем. Папа говорит: куда вы идете? Идите. Папа, я вас очень уважаю. Спасибо за жену, за дочь. Но если вы не пойдете в церковь, день, который мы вам даем, мы вам заботимся, это тот Бог мне дает. И мы идем поклоняться. Ты не идешь туда. Твою дочь, не знаю. В моем доме, когда вернемся, ты не будешь здесь. Для меня это, не знаю, что это за поведение. Мой наставник такой: папа покаялся. Когда меня благословляют в церкви, я даю, покупаю ему костюм, он же носит это мне Бог дает. И он хочет поклоняться моему Богу, тогда я его не знаю. Вы такие вещи слышали в России? Нету такого. Тебе скажу: подожди, а что ты портишь отношения с отцом? Он тебя проклянет. Он вообще твой отец, он тебя кормил. И Иисус сказал: кто меня папа и мама, братья и сестры, вот они. А в то время Мария стояли там и слышали это. Я не знаю, что было в сердце Марии. Она, наверное, что за ребенок я родил.
Даже в хлеву я родил, мучилась. Что за ребенок такой? Но написано, что Мария все складывала в сердце. Потому что она понимала, что это ребенок непростой. Теперь послушай, Иисус сказал, я не от мира, как и мои ученики, которые я передал Твое Слово. Теперь они стали тоже не от мира. Означает, мы должны вести себя как Иисус. А вот тут мы приехали. Как ты скажешь, мама, жене, не пойдешь в мою церковь, то иди забери с собой. Что это за Бог такой, который учит тебе такие вещи? У меня рот не откроется, поверь мне. У Кандема открывается. Я ему пополам, он говорит, моему Бога. Лучше я умеру в церкви, нежели с этим отцом. Хочешь свою дочь, возьми. А папа, глаз стал квадратный, он не понял, что это за зять у него. Покаялся. Это... Все уверовали. А они не верят у него, потому что он ходит, ну, вы может пойдет в ад. Нет, он штурма их берет. Не пойдешь в ту церковь, денег от меня не получишь. Это другой подход. Потому что он говорит, для меня Бог это все. Люблю жену, люблю родителей, но для меня Бог это все. Ты спишь в моем доме, который Бог дал мне денег, чтобы построить, и ты не хочешь поклоняться, или ты к нам не приходи больше. Что за вера такая? Скажи, радикальная вера. Итак, измерение благодати Божией зависит от радикальности, которую мы имеем в вере. Но у нас как бывает? Бог говорит, хорошо, телом физически не может уехать с этого города. Хорошо, много чего держит тебя. Хорошо, но служи меня здесь. Но есть условия. Живи здесь и с ними, как будто бы ты не с ним. Разве вы не читали? Подождите, пожалуйста, я не советую вам, что вы разрушили отношения с родственниками, с мужами, с родителями. Я не об этом идет. Я сам только учусь. Давайте не будем торопиться, потому что во всем требуется уровень веры. Хорошо? Но апостол Павел сказал, вы, которые женаты, живите как? Это написано в Библии, или это мои слова? Вот то, что Павел имел в виду. Вы, которые приобретаете много от этого мира, да? 3 машины, 3 дачи, 3 дома. Он говорит, живите, как будто бы не имеющие. Об этом я слышал учение. Но это упоминается, не объясняется конкретно, о чем идет речь. Он не говорит, что ты не должен иметь дома. Имей их. Но сердце твое должно быть прилеплено к Богу настолько, что дома становятся хорошие, но не очень важны. То есть ради служения, если тебе спать на улице, или в какой-то ДК, служа людям, где, может быть, ты простудишься, в то же время, к концу служения ты говоришь, ой, я тут, у меня все болит, мы на полу спали, но мы служили Богу всю ночь, а у меня там дома матрас такой, с водой я бы лежал, ой, не скучай поэтому, скажи, матрас, но сейчас я служу Богу, после на полу сплю. Где такие люди? Где такие люди? Посреди служения человек останавливается. Давайте, может быть, прекратим. Здесь неудобно. Лучше я поеду. Там матрас меня ждет. У нас дома такой кондиционер. А тут... Знаете, в таких условиях Бог не говорит. Но Он не может доверить тебе больше. Не может. Потому что сердце наше прилеплено. Я не говорю, что мы ничего не должны иметь. Бог благословляет и любит благословлять. Но дело в приоритете. Это называется жить в мире, но быть не от этого мира. И тогда, когда смотрят, нас находят. Но когда видят, нас не видят. 3 вещи и 4, которые может оторвать нас от земли, хотя мы там, от этого города, хотя мы там, от этих родственников, хотя мы там, от этого мужа, хотя мы с ним, от этой жены, хотя мы с ней, от этих детей, хотя мы о них заботимся. Это не значит, что ты не должен быть с мужем или не заботиться о детях. Должен. Но наша душа и все наши внутренности не должны быть прилеплены к ним больше, чем к
Поэтому во всем это есть сравнение. Один человек подошел к Иисусу, сказал: Господи, я хочу идти за тобою. Я могу говорить целый час насчет этого. Целый день. Час отдыхает. Но позволь мне идти прежде. Все было бы хорошо, если он не поставил слово прежде. Слово прежде показывает приоритет. Прежде похоронить отца. Иисус сказал: вы Иисуса только читаете. Иисус не верится. Я видел один фильм, где показали Иисуса доброго. Он ходит, играется. Если вы будете веровать в Бога, вы пойдете в ад. Уберите этот фильм. Это бесовский фильм. Иисус не таким был. Иисус был очень эмоционален. Но слово эмоции у нас ассоциируется только с радостью. Нет. Он мог плакать. Сидит, смотрит и плачет. Ученики не поняли. Он восклицает, плачет. А иногда он входил, как он говорил, в вираж, да? Он говорит: если не придет ко мне, умрете, и то, и другой. Кто не примет воду, которая течет. То есть он был таким, они не понимали. Сегодня он такой тихо, завтра он шумный. Да, взорвался. Апостол Павел, кстати, был тоже таким же. Он говорит: если я выхожу из себя, то ради Господа. И Иисус говорит: ой, ты хочешь отцы похоронить? Он говорит: так, ты меня не слышишь? Пусть мертвый. Иисус, что ты говоришь? Похоронят своих мертвецов, а ты иди со мной и благовествуй Царство Божие. Они не поняли его. Вы и не поняли тоже. Он рубит. Он показывает. И этот ребенок сказал: прежде. Это, он говорит, преимущественно сначала, а потом, конечно, Царство Божие тоже. Он поменял все это. И он наехал, он говорит: оставь мертвецов. Как вы думаете, люди, которые физически мертвы, они могут воскреснуть за секунду, похоронить другого мертвого, опять умереть? То есть он не говорит о физических мертвецах. Да? Но проблема, суд это реплика не в этом. Суд реплика в том, что если он возвращается к мертвым, он такой же мертвый, как они. Он такой же мертвый, как они. Давай я пойду прежде. Давай я пойду прежде. Другой человек, ученик, он позвал его, что тот сказал? Вы помните, некоторые ученики какие реплики давали, чтобы только не идти. Проститься с родителями. Когда ты идешь: мама, меня Господь призвать, наверное, я поеду в Японию. Сынок, а кто меня будет укорять? Вот это проститься и задержать тебя там. Ты куда уедешь? Тебе станет жалко. А жалость по сравнению к служению Богу — это грех. Мой наставник говорит: если Иисус проповедует в наших церквях, мы бы распустили церковь. Никто бы не понял эти вещи, они слишком жесткие. Но он говорит: в приоритете душ человеческий, Царство Божие. Для Бога душа спасенной души и Царство Божие важнее. Поэтому он говорит: кто женат, живи как не женат. Если там сталкиваются интересы, жените вы и Царство Божие. Он не говорит о том, что не должен заботиться о детях. Он об этом говорит. Потому что кто не заботится о своих, хуже неверного. Но он говорит о том, когда сталкиваются, да, интересы жены или мужа и интересы Бога, когда Бог говорит: завтра иди проповедуй. А жена говорит: я хочу провести время с тобой. Мы недавно поженились. Я тебя редко вижу. А Бог говорит: иди там на углу, тебя ждут. Я говорю: нет, Господь. Но они не умерут, завтра я буду проповедовать, а сегодня я побуду с женой. Вот об этом идет речь. Вот об этом, где сталкиваются. Хорошо. Последнее место Писания сегодня, и мы помолимся. Итак, есть 3 момента, которые нам надо придерживаться. Что, живя
в этом городе. Если мы никуда не уехали, ну, Бог решил оставить здесь, да, физически. Но живя здесь, чтобы Бог доверял нам духовно, мы должны жить, как бы мы не отсюда, мы не здешние. Как это Библия говорит, делать? Смотрите. Самое первое. Не иметь тоску. Скажи тоска. А во всем, что мы делали и творили, когда мы еще не прилепились к Богу. Аминь? Ну, например, когда мы родились в этом городе, некоторые из вас, да, имели друзей, куда-то ходили, одноклассники, однокурсники, у вас было общение, где-то курили, что-то тут делали, что-то делали. Были и плохие моменты, и хорошие моменты. Когда ты уверовал, и Бог будет доверять тебе, если ты больше с этими людьми не проводишь время, как вы проводили раньше. Ты сказал, Григорий, но я же с ними уже не грешу. Не проводи время. Они от мира сего. Что ты там делаешь? Исключение. Если ты можешь благовествовать им. Слушай меня внимательно. Они скажут, мы же родились вместе. Мы же учились вместе. Ты помнишь, когда у нас было то и то, я тебе приносил подарок, потому что это день рождения. А когда у меня было, ты тоже подарок. Мы ходили в это кафе. Неужели, ну ты не будешь пить, ну посиди с нами в кафе, скажи, я туда не иду. Нам говорили раньше, ты можешь быть с ними, проводить время с ними. Главное, не грешить вместе с ними. Это полбеды. Даже проводить время с ними нельзя. Поверьте мне, пожалуйста. Смотрите. Есть 3-4 уровня контакта человека с человеком. Первый – это по плоти. Второй – это душа. Третий – это дух. Четвертый – это совместимость или единство в духовное служение. Есть 4 измерения. Слушайте меня, пожалуйста. Кроме одной из них, во всех 3 измерениях, каждый из нас является как губка. Губка. Когда мы берем губку и кладем в воду, что с губкой происходит? Хочет ли это, не хочет губка, вода будет наполнять его. Павел сказал, что нездоровое сообщество, что делает? Аминь. Смотрите, есть книга Псалтирь. Вы помните, первый псалом с чего начинается? Блаженный человек, который не ходит, не сидит, не стоит. И там перечисляется 3 категории места и людей, где он не должен ходить, сидеть и стоять. Даже, ты говоришь, я же с ними не грешу, они курят, я просто рядом. Ты что? Ты же человек Божий. Вот оттуда некоторые из нас не могут слышать Духа Святого. Потому что ты проводишь время с этими людьми. Поэтому, они тебя увидят, смотря, они тебя тоже увидят. Ты не отличаешься. Единственное, что можно делать, мы можем приветствоваться с ними. Павел сказал, я не говорю, что вы ушли, тогда вам принадлежало уже уйти с этого мира. Но вы не должны уйти от этого мира. Вы в мире, но вы не от этого мира, и вам не надо уйти от этого мира. Он говорит, вы можете приветствоваться даже с блудниками этого мира. Поэтому, если с одноклассниками, да, она там творит, даже не знаю, легкого поведения, если увидишь, можно приветствоваться. Но
общаться, погулять в парк. Ты другого калибра, ты другого духа. Физически ты можешь не грешить с ними, но в душе твоей зараза придет на тебя. Алло? Это первое, что надо делать. Это написано в Библии. Это первое. Если мы это не делаем, мы отчасти такие же, как они. Мы в этом же мире и от этого мира. А князь мира сего найдет нас. Второе, что надо делать еще. То есть не скучай. Что, ой, с этой мы зажигали, мы ходили туда. О, раньше было хорошо. Хорошо было бы, если мы еще увиделись. Мы пошли. Знаете, в этом городе есть у меня земляки. Некоторые из них я тащили в церкви, но до сих пор я не могу. Они отказываются. У них бывает день рождения, иногда они мне писали прийти. Я говорю, спасибо, вам не приду. Это выглядит как... Знаете, есть такая позиция, такое слово в некоторых странах и в Ростове тоже есть, ну, например, армяне, диаспора, да? Вот, ради земляков диаспора. И в этой диаспоре они собираются зажигать. Там некоторые уверовали, некоторые даже служат Богу. Но они идут на диаспору, сидя рядом, потому что мы земляки. Те курят, те говорят, он находится там. Ты что? Бог не может тебе доверить. У Бога есть радикализм. Давайте я прочту. Павел говорит об этом. Он говорит, Павел, да? Он говорит, какая совместимость между Христом и Велиардом. Знаете, Велиард, это, я буду говорить это в будущем, это одно из имя сатаны. Какая совместимость между храмом Бога и идолом? Потому что когда человек не рожден свыше, он идолопоклонник. Даже если он атеист, он идолопоклонник. Зачем тебе проводить время с ним? Что Бог делал, когда Он помазывал пророков в то время? Большинство пророков, Он говорил им, чтобы они жили на горе отдельно от других. Почему? Потому что если он будет окунаться, ходить там с тем, ой, ты стал Елисей, тебя помазали, а ты помнишь, когда мы ночь он видение не увидит. Это так, кажется, он же пророк, это не так. Где ты бываешь, в духе и в душе, это обволакивает тебя. Духовная атмосфера. Поэтому я люблю общаться только со своими по вере. А если нет возможности увидеть, я сижу дома. Есть исключение, когда мы где-то работаем. На работе нам приходится соприкасаться с различными людьми. Не бойся. Когда начинается там разговоры о плохом, соверши какую-то молитву в сердце. Скажи, Господь, защити мой дух, душу и тело от всего этого во имя Иисуса. Мы вынуждены быть там, потому что мы там работаем. Вынуждены. Правда, да? Но Бог все равно видит наше сердце. Участвуем ли в эту тьму их или нет? Поэтому мы молимся за вас каждое утро во имя Иисуса, чтобы где бы вы ни были, чтобы эта зараза на вас не приходила во имя Иисуса. Участвовать в зле дела, проводить время с ними. И еще. Сегодня мы слышали слово пророческое. Вы не от этого мира. Вы помните, да? Вот как раз эта тема. Я готовил. Итак, не проводить время с ним. Первый. Вы расстроились? Не участвовать в их зле дела. Второй. И это все мы находим в Писании. Третий момент. Нет, это второй момент. Не участвуй в их зле дела. Апостол Павел говорит, что общего между тем и другим, то-то. Это об этом идет речь. Даже если, кстати, если в дома мы находимся, да, вот, ты вырос в этой семье,
братья и сестры, теперь ты уверовал, и Бог призывает тебя служить Богу. Да? И ты не можешь уехать. Но по каким-то причинам физическим, с деньгами бывает иногда туго, ты не можешь жить отдельно. Ты живешь там же с этими братьями и сестрами, с этой мамой, которой папа тоже атеист и не верит. И даже угрожает тебе, если ты будешь ходить в эту секту, а ты чувствуешь, что тебе надо служить Богу. Как же быть в этом доме? А вот это сложно. Иногда некоторые жены неверующие, да, наезжают на своих мужей. Я всегда говорю, таким мужам трудно служить Богу. Хотя они могут быть призваны, но им трудно. Иногда некоторым мужам наезжают на своих жен, потому что они неверующие, а жена уверовала. Ей трудно служить Богу. Потому что ей приходится слушать все эти глупости, все эти атеистические нападки на Бога. За таких людей надо особенно молиться. Очень трудно. Потому что мы как губки, ты же слышишь все эти плохие слова, все эти маты, все эти... То есть это очень трудно. Как же выжить в таком состоянии? Как? Поэтому мы должны молиться друг за друга. Самое главное. Мы не можем, бывает, что условия не позволяют убегать с этого дома. Что делать? Оставайся там. Мы за тебя молимся. Главное, не участвуй в злые дела этих родственников. Мы в этом мире, мы в этом доме, но мы не от этого дома. И когда будут смотреть, нас увидят. А когда будут видеть, нас не увидят. Увидят другие, а нас там нету. На самом деле мы там. Третье. Где сталкиваются интересы Царства Божьего и человеческое, даже семейное, надо ставить на первом месте интерес Бога. Я помню, как одна сестра, молодая, когда были в ту церковь, пришла. Пастор говорит, я хочу посоветоваться. Она говорит, что родители сказали, они не будут давать мне деньги в институт, и если я буду упорствовать, они выгонят меня из дома, потому что я уверовал в Христа. Как мне быть? Я не мог ответить. Потому что я знал, если я скажу, ходи в церковь, как ты ходил, они не будут давать ей деньги в институт, они платили за ее институт. И они выгонят из дома. Ты служитель, что ты посоветуешь? Я не знаю, что сказать. Я сидел там, говорю, давай помолимся, я не знаю. Нет, надо или так, потому что они уже меня угрожают, они же видят, или меня перестают ходить в церковь. Это удобная причина для многих, чтобы только не ходить. Давайте я вам скажу не всю историю. Это дитя продолжает ходить в церковь. Сначала родители закрыли финансирование и угрожали выгнать из дома. Но она молилась. Мы молились за нее. Это не быстро прошло. Но прошло время. Родители успокоились. Это трудно. Потому что они не шутили. И мы видим факты. Как быть? Иногда бывало. Если ты еще будешь ходить в эту церковь, развод. Женщина прибегает. Я уверовал в Бога. Я чувствую, что мне надо ходить в церковь. Я полюбил Иисуса. Но моего мужа я тоже люблю. Мы давно вместе. Но я не хочу быть одно. Как мне быть? Или перестать ходить. Перестать веровать. И там не только рекомендуется не ходить. Там еще требования. Вот эти книжки не приноси сюда. Вот эти диски, кассеты. Кто там, что вас там учат? Это секта. Не хочу видеть. Иначе. Я тебя не знаю, ты меня не знаешь. Развод. Как быть? У меня нет ответа. Но у Бога есть. Поэтому Иисус сказал, вы думаете, я принес мир, я принес меч. Меч в данном случае это разделение. Он объяснил, отныне, Господь, когда он говорит, это будет так, отныне будут разделены ваши дома. Да? Мужа возненавидят своих жен. Родители, детей, дети, родители.
Причина, потому что одни уверуют, они полюбят Христа, начнут ходить в церковь, служить, евангелизировать, а потом муж проходит с работы, говорит, мы видели твою жену, которая ходили в городе, какие-то вещи раздавали, говорит, поверьте в Иисуса, что с твоей женой? Он возвращается домой, тебе мои друзья видели, ты опозоришь нашу семью, собери вещь, если ты не перестанешь этим заниматься. И что она сделает? Давайте поговорим по-взрослому. Это есть Евангелие. Все, которые решили служить Богу, они будут переживать отвержение. Если ты не переживаешь отвержение, скорее всего, ты не начал служить Богу. У кого-то сильно, а у кого-то чуть-чуть. Бог милует нас. Да. Возненавидели тебя. Муж будет тебе там иногда бить даже. Угрожать, что все, выселю тебя из дома. Или жена. Я позову папу. Я вышел замуж не за сектанта. Что ты делаешь? Все. Что дети скажут? В школе на них будут смеяться. Я не просто говорю, я это пережил. И что будет? И что ты сделаешь? Но Иисус имеет ответ. Я не имею ответ. Я слабый. Иисус сильный, Он имеет ответ. Он рубит. Он говорит, оставит его. Если он хочет развестись, пусть разводится. Если она хочет уйти, а я люблю эту жену, я не хочу, чтобы она ушла. А Бог говорит, мне все равно, любишь ли ты ее. Вы меня слышите? Бог скажет, мне все равно, любишь эту женщину или не любишь. Для моих дел. Если она хочет уйти, пусть уходит. У меня вопрос. Бог, ты не видишь мои чувства? Знаете ответ? Я вижу, но мне все равно. Я больше забочусь о людях, которые спасутся, нежели о твоей любви с этой женщиной или с этим мужчиной. Это радикализм. Радикализм. Не говорите пока никому. Это серьезно. Я говорю вам, это не мои слова, это Библия. Мы просто не желаем слушать Библию. Мы фантазируем Слово Божие, как будто написано. Нету. Мы не ту Библию читаем. Если мы читали проповеди Иисуса, мы бы смотрели на христианство по-другому. Но Он это делает, любя нас. Порой это не пахнет любовью. Потому что любовь от любви рознь. Мы-то думали, что Он любит нас, оставит нас нашим мужем, который нас бьет. Скажет, да, пока не ходи в церкви, пока не служи, подожди, потому что ты потеряешь мужа. Это советы мои, которые я давал людям всегда. Это плохие советы. Если Иисус был бы пастором вместо меня, физически, Он бы сказал, уходи отсюда, молодой человек, ты испортил моих людей. Поэтому Павел говорит, если неверующий желает оставить жену или мужа из-за того, что тот уверовал, свободен, пусть уходит. У меня был всегда вопрос. Павел, ты не понимаешь, что мы могли бы любить друг друга? Но я люблю эту женщину. Я люблю этого мужа. Я иду на служение, мое сердце ёкает, возвращается к ней. Господь скажет, ты тогда не надежен для Царства Божия. Потому что такая любовь Бог уже не видит. Вас не удивляет, что Бог не видит ту любовь, которую мы видим. В Библии вы видите людей, которые кого-то полюбили. Бог сказал, оставь ее. Господи. Мы-то думали, что любовь от Бога приходит. Скажи аминь. Скажи аминь. Есть еще 2-3 пункта. В будущем, если Бог даст нам милость, я буду говорить об этом. Давайте сделаем вывод. Первый, как надо жить? Не тосковать о прошлом в связи с теми, с которыми мы были вместе, да? Угу. Второй. Не участвовать в их делах. Злых делах. Третий. Аминь. Но мы что-то упустили. Не тосковать по прошлому и в то же время не ходить, сидеть и общаться с ними. Даже если они не грешат, не будь там. Ты другого соуса, что ты там делаешь? Да, бывает иногда исключение. Когда что-то произошло, да, мы столкнулись, решили вопрос, и опять. Если что можем делать с ними, то мучить их, чтобы они пришли к Богу.
для них будет пока мучение. Но на небе они будут валяться на колени и скажут спасибо. Спасибо, что ты докучали нас, что мы уверовали. Иначе мы теперь понимаем. Потому что люди не понимают, что, братья и сестры, Царство Божие, Царство сатаны, жизнь после смерти – это реальная вещь. Иначе христианство и все вероучения и религии потеряли бы смысл. Смерть – это не конец. Жизнь там намного насыщеннее, чем здесь. Жизнь там намного насыщеннее. Есть один человек, который был и в Америке, и в Африке. Сейчас много Господь вытаскивает оттуда, который был очень такой сильный, высокого уровня маг. Он и говорит об этом, что мы видели людей, когда убивали магически. Когда человек умер, если он не верующий, он выходит из тела и сидит на гробу, на свое это, как называется? Не могила. Вот. Гроб, на гроб. И как будто его разбудили. Он видит двойной мир. И он подходит, кричит. И он понимает, что этот мир сложный для него. Он не может понять, что это за мир. Много личностей. Он видит и демонов, и то, и другое, которые ходят. Он кричит, идет к жене, к мужу. Помоги, сделай что-нибудь. Он делает так, раз, проходит мимо. И он осознает, что он видит людей, которые оплакивают его. Ушел. Да, помогите. Он заходит. Папа, пожалуйста, проходит мимо. Он трогает себя. Он видит, он тверд, реален. Но он подходит к другой маме, которую он знает, что мама живая. Трогать, не может трогать. Он не может понять. И он начал плакать. Подходит ко всем, кричит. А демоны окружают его. Говорит, не кричи. Бесполезно, пойдет с нами. Он говорит, я не хочу. Они берут его, он не может, он кричит. Он вспоминает. Была же церковь, была же пастор Григуар. Поверьте мне, они говорят об этом не один человек. Все, которые Бог дает такую благодать из Америки, из Африки, все говорят одно и то же. Человек кричит, говорит, Иисус, если ты есть, теперь я понял, что жизнь заканчивается. Тишина. Он говорит, а иногда бывает, что на похороны перешли там служители, да? Вот. Ну, чтобы поддержать, например, пришли поддержать, да, человека, потому что родственник умер, и призвали, а родственник неверующий. Приходит, и приходит начать совершать молитвы. Он говорит, да, молитесь за меня, держи что-нибудь. Это не работает. И уводят, кричит. Ему кажется, он кричит, что весь мир, он кричит так, что как будто весь мир слышит. Никто его не слышит, кроме этих демонов, эти маги, которые убили его. И потом раз и все. Иисус сказал, умер праведник. Как только он вышел, ангел окутал его мигом, чтобы он не видел это безобразие. И он начинается смотреть. Золотые дороги, люди, Иисус, это что-то. О, слава Богу. Сохрани нас, Бог. Пожалуйста, чтобы я не отпал. Я умоляю тебя. Но умер грешник, который кричали, Бога нету, который ходил в церковь, да, меня не нравится, убегал. Умер. Когда просыпается, все. Смотрит. Двойной мир. И в ад не идут мгновенно. Он видит это все безобразие. Он видит эти ящерицы, люди с таким лицом, как кобра. Это бесы разной формы. Особенно те бесы, которые были в его жизни. Они берут его, кричит, хочет обнять всех. Никак. И все. И он видит свое тело отдельно, он не понимает, что происходит. А если ему читали Библию, его приглашают в церковь, он вспомнит все. И проповедь, которую он слышал. И когда умоляли его выйти на покаяние, он начал, да, я согласен, позовите меня еще. Никак. Слезы. И берут демон. И раз, и в тьму исчезли. И все. И там есть 3 места. Это уже другое учение. Есть места, которые продолжение ада. Именно водный мир, мир воды.
А есть другое место могилы. Давайте я не буду сказать. Могилы, которые мы видим, это физический мир. В духовном мире эти могилы там не существуют. Мир двойной, даже ты двойной. Ты дух и тело. Я вижу тебя духом. Я не вижу тебя. Я вижу тебя дух, тело твое. Я не вижу твой дух. Точно так же, могилы, которые мы видим, мир, весь мир двойной. Могилы, которые мы хороним людей. Физически это наши могилы, где мы хороним людей, идем там, убираем, это так и есть. Но в духе эти могилы там не находятся. Там находятся дома и целые города. Там люди живут. Потому что жизнь не заканчивается. Люди живут там. Поэтому, когда сатанисты приходят туда, в нужное время, они входят в города. Там города, дома. Там есть рынок, поэтому продают мясо человеческое. Я прочту вам это в Библии. Написано, продающие душу и мясо. Написано в Откровении. Написано в Откровении. Там есть рынок, там есть машины, там есть дома, там есть встречи, праздники, там есть собрания, кого они убьют, кого будет... в кого вселяться, там разговаривать о церкви, как повредит нас. Мы молимся во имя Иисуса. Всякие планы, которые строятся в аду, да будет разрушена церковь, Дом Божий, во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Церковь это не шутка. Потому что я вижу пустые места, вы не знаете, что со мной происходит. Люди рискуют идти в ад. Поздно будет. Люди надо тащить в церковь, даже, не знаю, пряниками или даже кнутом. Только чтобы они были здесь. Что-то происходит серьезно на этой земле. И да поможет нам Бог. И точно так же, и пока мы и в живых, нас видят или в мире с миром, от мира, или нас не видят в мире, потому что мы не от этого мира. Но что мы не от этого мира, хотя находимся в мире, мы должны придерживаться и последнее, жить святой жизнью. Когда мы грешим, если, например, я согрешил, я святой, я согрешил. Люди, которые верят в Бога, делают точно такой же грех. Правда? Послушайте, если физически полиция должна нас арестовать, они арестуют нас обеих или только его? Я скажу, я верующий, но слабость была, что я убил человека. Меня арестуют. Кто скажет, я не верующий, я тоже убил человека, его арестуют. А в чем тогда разница? Нету разницы. Это значит, если мы грешим, как прочие народы, нас и смотрят, видят, нас видя и видят. Поэтому дьявол имеет зуб на нас, и мы никуда не денемся. Будем молиться, крапля себе кровь Иисуса, он нас видит и добьет. Но если мы не грешим, тогда, когда он приходит, он видит те, которые грешат, он нас не может прикоснуться. Смотрите книги Иов. Бог спрашивает, Сатана, откуда ты пришел? Он говорит, я обошел всю землю. В будущем я скажу вам, сколько раз в неделю он обходит всю землю. Всех рассматривает. Но проходит, смотрит Иов, дети Иова, они зажигают там. Бог не сказал, что дети Иова были очень такие же, как, наверное, грешили там. Он смотрел на Иов, посмотрел детей Иова, на все имущества, на машины, на Land Rover. И пошел дальше. Бог спрашивает, а ты видел там Иов? Иов делал вещи, от чего его невозможно было прикоснуться. Самое первое, он был святой. В такой степени, что он был святым во всех делах. Это единственный человек, который промаливал и приносил жертвоприношение Богу авансом до согрешения. Он был очень подкован праведностью. Он не мог грешить ни мыслями, ни словами. Вот такие люди, видите, есть только 3 человека в Библии. 3. Даже Моисей не такой. Давид съехал. 3. Бог сказал, они не жили под благодатью. Написано в Библии, что люди все, которые жили под законом, никто не спасется. Я скажу вам новости. 3 спаслись. 3. Есть Иов, есть Ной, есть Даниил.
ni в мыслях, ни в словах, ни в деле. Даниил и Иов не согрешали. Был такой богобоязненный, что Бог похвалил, что по всей лицу земли никого нету, кроме него. Поэтому Сатана сказал, поэтому я не могу к нему прикоснуться. Я не могу. Второй, кто сказал об этом на земле, это Иисус. Он говорит, идет князь мира сего, но он во мне ничего не имеет. Вы не слышите? Святость. Когда видят, тебя не видят. Но если ты согрешаешь, как другие, неверующие, в чем тогда разница? Когда Сатана заберет их, он заберет и тебя. Но у нас есть благая весть. Грех не должен держаться в нашей жизни несколько секунд, несколько минут, несколько часов. Как только мы поняли, что мы согрешили, надо что делать? Смириться перед Богом. Показывать припрака. Попросить, чтобы Бог простил нас и омыли нас кровью Иисуса. Это называется освящение. Поэтому написано, святой, да освящается еще. Вот и 3 момента. Когда мы так поступаем, тогда Бог доверит нам. Если вы видите людей, которые действуют в духе, они над этим работают. Я работаю над этим. Когда я в чем-то слаб, я чувствую, что Бог не может мне доверить. Помазанный будет двигаться. Ты не можешь идти, как попали, и доверить, что Бог что-то сделает. Не может быть такого. У Бога есть свои принципы. Он не человек. Ты должен работать над этими вещами. Есть друзья, которые должен оставить. Есть родственники, которые должны перестать общаться. Есть только случаи. Да? Какие-то случаи, но надо помочь. Ну, даже врага надо помочь. Врага с врагом можно приветствоваться. Не проводите время с врагами. Есть такие учения неправильные. Написано, что любите ваших врагов. Так что я буду посреди врагов. Может быть, когда будет они покаяться. Ты покаешься в обратную сторону. Скоро они убедят тебя, что ты ходил в секту. Хочешь, чтобы Бог тебе доверял? Проводи время с святыми, а если нет возможности, проводи время в одиночестве. Вы такое учение нигде не слышали. Я порой сижу дома часами один. И для меня лучше, чем выйти куда-то с земляками общаться. Потому что я вижу это в Писании. Да, я не буду грешить, но тот факт, что я там, это уже плохо. Но я могу быть там, если какая-то проблема, я приехал, чтобы помочь им. Это нормально. Как? Мы не можем от всех уйти. Мы должны помогать им. Но проводить время с ними. Пошли в кафе, посидели там, погуляли. Ты что? Ты что? Ты что? Но муж это исключение. Потому что вы в завете. Ну, муж не верующий. И жена не верующая, тоже исключение, потому что вы в завете. Ну, ты уже вошел в это завет, что ты делаешь. Завет обязывает. Аминь. Давайте станем, помолимся. Молодцы, потому что вы сегодня были очень милостивы ко мне и долготерпеливы. Не проводите время с людьми, которые не верующие. Исключение, если просто работаете вместе или в вашем бизнесе вы связаны. Но даже в бизнесе говорите о бизнесе. Иначе говорите о Боге. Не надо, чтобы они втаскивали вас в их разговоры. Вот о стране, о президенте. Не говорите там ничего. Не говорите. Скажите, я не знаю, Бог знает. Все. Не комментируйте. Вы участвуете в их делах. Вы святой человек. Вы не от этого мира. Зачем с ними сидеть? Зачем с ними ходить? Вот у меня есть парень, мы, наверное, поженимся. Он не верующий, и мы проводим время всегда вместе. Скоро ты оставишь церковь. Вот эта девушка очень красивая. Ну, может быть, на нее... Ну, поэтому я часто смотрю телевизор вместе с ней. Смотри один. Не надо. Твоя душа дорого стоит. Иисус заплатил очень дорого. Аминь. Отец во имя Иисуса. Отец, отдели нас
от территории. Вытащи, Господь, тоску из нашего сердца от прошлого. Дай нам силу быть радикальными, Господь, в этих решениях. Лучше терпеть изоляцию или отвержение, нежели хотеть угождать и быть с неверующими, проводить с ними время. Один из признаков того, что мы недостаточно, наша душа ушла именно от земли, как написано, то земли. Это когда некоторые из нас, из вас, часто снится дома или места, где вы родились или вы были воспитаны. Я хочу помолиться за таких людей. Мне не снится дом моего отца. Мне не снится. Бывали исключения. Мне не снится Конго. Не потому что я такой. Я получаю освобождение. Вы должны получать освобождение, что в ваших снах вам не должны сниться места, где вы жили или где вы воспитаны. Исключение, если только вы там жили и там продолжаете жить. Да? И сейчас. Это ваше место. И куда деться. Но если вы ехали с определенное место, вам эти места не должны сниться постоянно. Раз, два, 3 года можно еще. Но если вам снится постоянно, это что ваша душа еще находится там. И вещи тех мест будут вас преследовать. Грехи их будут вас преследовать. То, что вы делали там плохое, будет иметь силу над вами. Подними свои руки, я помолюсь за тебя сегодня. Тебе нужно освобождение. Я сейчас молюсь за тех, которые уже не живут в том месте, где вы родились и где вы были воспитаны. Вы живете в другом месте. Но несмотря на это, вам часто снится именно места, где вы родились, где вы были воспитаны. Тоже дом или та же деревня. Вот об этих людях я сейчас говорю. Если есть здесь такие люди, подними свои руки, я помолюсь за тебя. Тебе нужно освобождение. Обязательно. Церковь, помолитесь, молитесь в духе. Отец, во имя Иисуса, когда-то мы были связаны с территорией, с местами, где мы родились и были воспитаны. Но когда-то даже физически мы уехали, ушли оттуда. Отец, во имя Иисуса, мы просим, чтобы ты отделили нас от этих мест, от духов этих мест, от грехов этих мест. Во имя Иисуса. Мы молимся за каждого брата и сестру, который часто во сне видит, что он находится в те места, в том же доме, в той же деревне, в том же городе, где он родился и был воспитан. Отец, мы молимся, чтобы ты простер милость к ним. О Господь, Дух Святой, отдели их, Господь, от этих территорий. Отдели их, Господь, от этих территорий. Мы молимся и просим во имя Иисуса. Силой Твоей крови, Господь, произведи линию. Отдели их от этой территории. Чтобы эта территория вышла из их души. Все, что преследует, все, что пришло оттуда, пусть выйдет из этих души во имя Иисуса. Господь Иисус, произведи линию через Твою святую кровь. Отдели их от этой земли. Отдели их от этих дома. Отдели их от этих семей. Во имя Иисуса. О Господь. Господь, ту часть души их, которые остались на этой территории, Господь, высвободи и принеси сюда. Верни к ним во имя Иисуса. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Те, которые нуждаются в этой молитве, поднимите ваши руки, я за вас сейчас помолюсь. Во имя Иисуса.
Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Кровь Иисуса производит линию между твоим душой, твоим духом и территорией, где ты был воспитан, где ты родился во имя Иисуса. Кровь Иисуса производит линию во имя Иисуса Христа. Молитесь в духе, я чувствую сильное помазание. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Спасибо Тебе, Господь. Кровь Иисуса проводит линию между твоей душой, между твоей жизнью и те территории, где ты родился, где ты был воспитан. Отделение во имя Иисуса. Отделение во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господь. Мы провозглашаем отделение. Во имя Иисуса. Отделение. Спасибо Тебе, Господь. Отделение.